Все это все кто есть? Район Шахтерский города Покровска, 1 января 2025 года Новый год. помощи людей. Хорошо, послушайте, Для людей. мы с вами помолимся, хорошо? Да, да, да. Подойдите, чтобы я не потом, да. Друзья, я хочу вам, знаете, оставить несколько мыслей, мы с вами помолимся, призовем имя Божие, потому что только Бог, Он может сохранить нашу жизнь. Только Бог, Он сохранил вас и нас до этого часа, до сегодня. Только Бог. Один Бог, которого... Подходите поближе, пожалуйста. Только Бог, который сохранил до сего часа и до сего дня. Без Его милости, вы знаете, многих из, вас, из нас не было тут. И я первый бы, которого здесь не было, если бы не Бог. Я вам хочу сказать, вы знаете, если бы не Бог. Потому что я смотрю, мы бывает смотрим на определенные вещи в нашей жизни, понимаем, как происходит, но Бог так запланировал, чтобы вы и я в 2024 году стояли тут, в 2024. Когда-то моя мама родилась в 59 году, моя мама. Бабушка забеременела моя в 40 с чем-то лет, и врачи сказали, надо аборт сделать. И вы знаете, она пришла домой с мужем посоветоваться, и они решили, что пусть, пусть делают аборт. И пока мы живем 10 километров от Измаила, Одесской области. И когда мы приехали, шла она назад про дом, пешком, автобусов нету, и она пришла и врачи говорят, уже не будем делать, бо опасно. И вот так в 1959 году, 18 -го мая, родилась моя мама. Вы знаете, если бы не родилась моя мама, то я бы перед вами уже не стоял бы никогда. Не надо войны или еще чего-то не надо. Вот были разные обстоятельства в жизни. Вы знаете, многих из нас, то я говорю, если посмотреть свою жизнь и в нашу, многих из нас давно, может, не было уже. Кого-то могло током убить, кто-то утонул аварии и так далее и тому подобное, друзья. Но добрый Бог, Он так распорядился, что ты и я, сегодня живой. Добрый Бог так распорядился, что ты и я сегодня дышишь на этом месте и слышишь Божье Слово, потому что Бог, который посылает, вот так просто берет нас, села, мы живем 10 километров от Измаила, то вы знаете, берет, чтобы послать к вам. Посылает все необходимое. Кто-то испек хлеба, кто-то поймал рыбу, мы вам рыбу, что-то дадим. Скажем. Есть на чем, или у вас нема на чем жарить? Рыбу? В общем, у кого есть на чем жарить, возьмете рыбки, хорошо? Карасей будете жарить? Конечно. Да. да вы что, уже сказали, что не будет? Было бы карась, да? Можно пожарить. Хорошо, друзья. Значит, вы знаете, мы сейчас будем молиться, что одно сказать вам. Бог, он не просто на небе и, знаете, говорит, ребята, я вас люблю, нет, он посылает необходимое вам. Я говорю, никто не умер из вас от голода, правда? Никто не умер, но Бог все посылает. Посылает, вот так просто, дает, и... только чтобы мы благодарили. Но Бог переживает за душу человеческую, которая есть бессмертная. Бог переживает за наши души, которые, знаете, они бессмертные. Наше человеческое тело сегодня есть, а завтра нет. Вы уже все там уже рыбу берете. Я уже, зачем это Женя надо, да? Была бы рыба. И вы знаете, друзья, Божий Сын Иисус Христос, который я могу вам сказать, такой простой пример. Вот такой простой пример. У меня шестеро деток дома. И они просили, папочка, останься на Новый год с нами. Я говорю, я не могу. Но есть тоже люди. Я говорю, придет время, будем праздновать, знаете, будем праздновать дома. И вот они остались сами праздновать дома. Я с вами сегодня праздную Новый год. Вместе с вами. Как вы празднуете, вот так и я праздную. Без света, без газа, без воды, ну, понятно, там есть какой-то генератор. И вы знаете, если взять Иисуса Христа, Сына Божьего, которого мы сегодня вам проповедуем, Он был на небе с Отцом, там, где ангелы, там, где нет войны, там, где нет беды, там, где нет горя. Но Он опустился на землю, сейчас будет Рождество через недельку. Будет Рождество, друзья. И вы знаете, он оставил небо, он оставил все для того, чтобы тебе сказать, что он тебя любит. Он посылает все на тебя, чтобы тебя спасти, чтобы тебя помиловать, чтобы дать слово утешения и слово надежды и подкрепить свои благодати. Поэтому, друзья, пусть Господь вас обильно благословит, призывайте имя Божие. Если Бог заботится о вас и посылает вам хлеб, рыбу, пропитание, посылает нас за тысячу километров, чтобы сказать, поверьте, Он вас любит, Он не оставлял и не оставит. Поверьте в это, вы знаете, поверьте. Когда-то я не родился тоже верующим, как и все вы. У меня до 24 лет была своя жизнь, были бары, были дискотеки, было что хочешь, но Бог пришел в мою жизнь. Был момент, когда я открыл свое сердце и сказал, Божий Сын, поменяй и меня, измени мою жизнь. И вот сегодня, вы знаете, уже 16 лет, как Бог поменял мою жизнь, как Бог изменил меня. И я могу сегодня вместе с вами и вам сегодня проповедовать то же самое, что я когда-то слышал что Божий Сын, Он любит человека, Он любит миловать и любит прощать. Каждого человека, кто приходит к Нему, Он не отворачивается. И когда особенно горе, беда, когда тяжело человеку, Бог особо близко, поверьте мне. Бог ближе сегодня к вам, чем там, к нам даже в Одесской области, Бог видит. Но Он не смотрит на сердца наши, открыты не сегодня для Бога или закрыты. Поэтому открывайте свое сердце. Простые слова, то, что есть у вас, говорите Богу, молитесь, призывайте Его ими. Он не оставлял и не оставит. 2000 лет назад пришел Сын Его, Иисус Христос. Если 2000 лет назад еще пришел Божий Сын, поверьте, Бог сегодня нас любит. Каждого в 2024 году милует, прощает и не оставляет. Поэтому мы сейчас будем с вами молиться, друзья. У нас нет каких-то специальных молитв, но у нас есть молитвы вот такие простые, которые вы и я можем помолиться. Я вас сегодня приглашаю к такой молитве. Скажи сегодня, за что ты переживаешь? Вот просто, что у тебя есть в сердце? Если ты хочешь поблагодарить Бога, скажи это Богу. Если у тебя страх, депрессия, скажи, Господи, мне страшно, я боюсь, я не знаю, что будет завтрашний день. Скажите это, но самое главное, друзья, Боже, скажи, мы будем молиться, Боже, прости нас. Мы видим, что происходит, понимаем. Вы знаете, неспроста, я верю, если люди, вы знаете, приходили к Богу, молились, просили прощения, Бог может в одну секунду войну остановить, поверьте мне. Политики не могут остановить, мы знаете, ждем от одного, что один что-то сделает, другой. Ничего не меняется, три года, одно и то же война продолжается. Говорят, то то будет, то переговоры будут, друзья. Есть Бог, который может остановить войну. Но Он смотрит на вас и на меня, на вот эту группу людей сегодня. Слово Боже Матфея говорит, где двое или трое во имя, его там и я посреди них. Поверьте, сегодня Бог есть на этом месте. На этом месте, вот на это возле этой группы людей он смотрит на наши сердца. Как мы сегодня открываем перед ним сердца? Поэтому простыми словами мы сейчас будем молиться. Хорошо? Согласны? Давайте мы простыми словами, друзья, то, что есть у вас в сердце. Но самое главное, Боже, прости нас. Ты видишь людей помилуй, хорошо? Молимся. Добрый Иисус Христос, мы благодарим Тебя за я этот чудесный Господь. день. Я благодарю Тебя, что ты многим этим людям, которые есть на этом месте, продлил жизнь и начался в 2025 год в этой, в этой местности и для многих людей. Я благодарю тебя, что ты сегодня сегодня ты сохранил, Боже, их дома, Боже, я прошу Твоей милости и Твои благодати. Мы как люди, Боже. Все мы люди грешные, Боже, на этой земле. Но если у Тебя милость сегодня, когда мы обращаемся к Тебе. если у Тебя прошение, Боже, мы просим прости. Мы просим помилуйся, милуйся, Боже, над этим городом, Боже, над этим микрорайоном. Милуйся над этими людьми, Господь. Мы просим Тебя прости нас. И помилуй нас, и пусть рука Твоей милости не отступит от нас, Господь. Мы просим у Тебя, Боже, мы делали многие вещи неправильно в нашей жизни. Боже, прости нас помилуй, благослови, Боже, останови войну в нашей стране, смилуйся над нами селами нашими городами, помилуй, Боже, нас и прости, Боже, мы будем за все тебя благодарить, и мы понимаем, только ты можешь один это сделать, и ты один можешь сохранить нашу жизнь, и ты один можешь помиловать и благословить. За все мы тебя будем благодарить и прославлять твое святое имя. Аминь. Аминь. Пусть вас Бог всех благословит. Кто есть, поздравляем вас еще раз с праздником. Принесите привет вам и пусть Бог он будет с вами не забывайте молиться я вас прошу вы знаете у нас каждое утро молитва там в Одесской области где я живу сночи каждый по булке хлеба хорошо и рыбу сейчас мы вам раздадим значит подходите сюда и сухари сними, не большой не не Ай, какие! ну, есть, Подождите, есть. раздадим! Я буду называть, подожди, взяли! Ну, что это такое? Не надо это заниматься. Вот это Давайте вот туда чуть-чуть, пожалуйста, не надо, вот туда. Еще, еще, все вот в эту сторону, пожалуйста. Кто получил, туда руку подойдете потом на фотографии. Вот сюда, мы следуем фотографии. С наступившим Новым Годом всем. Мира, добра, благополучия. Нам привезли гуманитарку. Большое спасибо всем, кто участвовал в этой как, дать, миссии. миссии да. Большое спасибо. Будьте благословены, берегите себя. Не забывайте, что Господь над всем. И нас хранит Бог. Только на Него уповать должны. Спасибо большое за то, что вы привозите нам помощь, не забывайте о нас в этот трудный час, когда очень тяжело морально, физически выживать в такое время. Ну, мы благодарны вам, что вы здесь. С нами, Пусть вас, господь Бог, благословит и сохранит. Тоже. Спасибо Богу. Что слава, нас не слава Господу да. Слава Будьте благословенны. И вас обильно Господь Божья хранит и благословляет в этот нелегкий час. Берегите себя. Я что получила, сходите, не надо по сразу разу подходить.